В начале 21 века самыми перспективными направлениями развития техники стали нанотехнологии. Более прочные, чем металл, наноматериалы используются, к примеру, в авиации. Из них сделано до 60% деталей новых самолетов. Разработки ученых позволяют также бороться с радиацией, проводить сварку холодостойкой стали в Арктике и многое другое. Однако природные наноматериалы представляют серьезную опасность. Какую, рассказал главный научный секретарь КНЦ РАН Анатолий Виноградов. В одном из последних путешествий капитан Немо направился в Арктику. На подводной лодке «Наутилус» он исследует таинственный мальстрём – гигантский водоворот, поглощающий целые корабли. 100 лет назад роман Жюля Верна «20 тысяч лье» под водой считали чистой фантастикой. Современные ученые нашли загадочному явлению научное подтверждение. Выяснилось, что все арктическое дно покрыто слоем газогидратов, которые представляют из себя наноматериалы. Это кристаллики, микрокристаллы льда, заполненные метаном. И при потеплении Арктики эти микрокристаллы разрушаются, метан выделяется, и заговорил весь мир о метановых бомбах. Это было образное выражение, потом оказалось, что оно имеет под собой глубокий смысл, потому что метановые бомбы при реальном взрыве образуют воронки размером так примерно с Самский карьер. Воронка диаметром до 700 метров способна поглотить корабль, нефтедобывающую вышку или целое арктическое поселение. Но это еще не самая большая проблема. Огромное количество арктического метана представляет реальную угрозу для климата Земли. Попадая в атмосферу, этот газ значительно ускоряет процесс глобального потепления. Поэтому возникла проблема, каким образом прогнозировать места, опасные по выбросам метана на шельфе. Ведь мы туда идем осваивать огромные ресурсы нефти и газа. И будем строить тысячи платформ. И по Северному морскому пути снова пойдут тысячи кораблей. И оказывается, все это в условиях изменения климата сопровождается определенным риском. Объемный доклад на эту тему Анатолий Николаевич предоставил на недавно прошедшем международном форуме, посвященном рискам освоения Арктики. Поиском решения проблемы метановых бомб Кольский сейсмологический центр занимается последние 10 лет. Так что это очень серьезная проблема, которая привлекает всеобщее внимание. И мы еще не знаем, как ее решать.